Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я снимаю Мотор Деп. Сегодня мы будем с вами играть в такси. Вот я выбираю эту машину. Такси. Сейчас я переключусь вам от первого лица. И поедем. Тут на этой игре вышло недавно, обновление. Вот. На остановку за нашим пассажиром. Давайте подпишитесь на канал, видео человека. Сегодня видео новую серию, такое с моим другом. Может быть, завтра я сниму стримок по этой игре с моим другом Дэном. Так, пассажирочка. Целый. Ребят, у меня был канал, а потом добился у меня не знаю по какой причине. Так что в этом канале мне хотелось увеличить до сотни. Давайте будем набирать очень в большом темпе на этом канале. Будем набирать, давайте, 100 подписчиков. Хотя бы за 2 месяца, если мы наберем, это будет очень четенько. Ладно, конечно, больше денежек даст мне. О, черт. Вот не туда поехал. Также, ребят, в этой игре есть мультиплеер. Сидите. Смотри. Так, у меня новый заказик. Кстати, моторчик эти сделали круче, теперь мощнее тачка. Разгоняется очень быстро. Так, на сей раз нам куда? Карнаухова. В моем городе Серпова. Я в Серпово живу. Я студент. Вот я недавно, в такси. Я в комментариях оставлю вам ссылочку на мой канал, тот на геймере жизни. На него тоже подписывайтесь. Ну, конечно, меня там больше не увидите. Вот на этом канале вы нас увидите еще. На этом канале я тоже оставлю. Еще я оставлю ссылочку на канал моего друга Дениса. Вот. На него тоже подписывайтесь. Там тоже есть 2 видео уже. Вот, я вам, в комментариях оставлю ссылочку. Слава Богу.
карточку YouTube сейчас. Завтра буду стримать эту игрушку. Так, дергайте их сейчас. Главное, что встречного движения не было. Вот зараза. Москвич. За снегом сидели, да. Сейчас мы его немножко подгоним. Ёшкин матрёшкин. Нифига непонятно. Да уж. Ребят, наверное, это вот сейчас последний выпуск я сделаю, закончим эту серию. Серия вышла очень классная. Ой, так. Куда у нас вызов-то, кстати, очень интересно. Врезался, как называется, в москвич. Передок не смятый. Так, елся. Недалеко, в принципе, находится. Так, ребят, ну что у нас тут? Фиг знает что. Зима. Мягкая машина. Придется заново в ремонт отдавать. Капец. Москвичи долбаные. Разъехались. Машину только сегодня с ремонта взял. Все. Машины нету. Такс. Где тут этот чебурек-то наш? Кого? Да, высадил. Угу. Понял, где нашего чувака высадить. Ну что, дорогие друзья, на этом мы заканчиваем первую серию на моем новом канале. Всем до свидания, всем пока.